деревеньки у опушки, где скрипел ночами лес. Жили куры, жили сплетни, жил в колодце старый бес. И твердили бабы в кухне, хлеб макая в сладкий чай. Не ходи тропой болотной, волков чаще избегай. Но смеялась красношапка, поправляя свой берет. Что мне волк, я не из робких, мел уже 16 лет. Бабке пирогов в корзинку мать велела отнести. Ну а волк, коль встретит девку, сам попросит пощади. Прыг да скок по скользким кочкам, песня звонкая летит. Красный плащ, как пламя в бурю, меж осинников горит. Из кустов, из темной чащи вышел серый господин. Поклонился слишком вежлив: что разрешите, я один. Ох, мадам, какие щечки, что за шапка, что за стать? Вам бы не по этим кочкам, вам бы в замке танцевать. Куда держите дорогу, я, признаться, лесовик. Может вам чуть-чуть помочь? И блеснул клыками вмиг. Ай да лес, дремучий лес, полный сказок и чудес. Кто смеется, кто жует, кто живым домой придет. Красный плащ мелькнет вдали, скрипнут старые стволы. Коль дорога коротка, жди подвоха от леска. Шапка глазом повела, но виду вовсе не дала. Бабка хворая в избушке у оврага у села. Волк учтиво поклонился, лапой путь ей указал. А едва девчонка скрылась, сам короткой побежал. Прямо к бабушкиной хате, где труба кряхтит дымком, где на ставнях паутина машет серым рукавом. Дверь толкнул, старушка в шоке уронила в кружку мед. Волк же шляпу снял галантно: сударыня, к вам гость идет. Съел не сразу для порядка, он с хозяйкой поболтал. Про погоду, про простуду, даже печку похвалял. Волк довольный зубы скалил, дунул, бабку он поймал. И уже богатый ужин он себе воображал. Пока волк там речи строил, бабка скрылась в темный шкаф. Волк оскалился довольно, не заметил этот шаг. А потом уж как ведется в страшных сказках у людей, натянул чепец на морду легкого среди теней. Дверь открылась тихо, шапка встала на порог. Ставит бережно корзинку, достает один пирог. Смотрит пристально на бабку, щурит хитрые глаза. Что-то, бабушка, сегодня ты особенно борза. Что за уши? Чтоб получше слышать шорох у дверей. Что за зубы? Чтоб, голубка, съесть тебя еще скорей. Тут бы вкрикнуть, тут бы дернуть ручку двери на себя, но девчонка вдруг уселась. Что ж, попробуй-ка меня. Скинула с плеча корзинку, в печке треснул уголек. Из-под пирогов и булок холодком блеснул курок. Ни духи, ни варенье, ни платочек, ни чеснок. В темной чаще красной шапки нужен был не пирожок. Зря ты серый по деревне, слыл грозою много лет. Бабку скушал очень плохо, получай теперь ответ. Волк с кровати прямо к ставням, когти рвут сырой настил. Но девчонка будто в цирке лишь смеется со всех сил. Что ж ты серый побледнел, ты где манеры, где оскал? Ты же сам меня у елки на обед к себе позвал. Глянул выстрел пыли с балки, лес за окнами затих. Из чулана голос бабки: ну-ка, внучка, не оставь живых. Волк застыл, и шапка тоже в хате стало вдруг темно. Старый шкаф скрипит натужно, будто было так должно. Дверь чулану приоткрылась, шаг еще, и вот она шла. Старушка, взгляд железный и улыбка холодна. Думал, серый я старуха, думал, кашу здесь варю. Я полвека в этом лесе ваших родственничков жру. Эту внучку с малолетства я учила не вязать, а капканы ставить ловко и без промаха стрелять. Ай да лес, дремучий лес, вот где смех и интерес. Кто охотник, кто обед, сразу и не дашь ответ. Красный плащ, седой оскал, старый дом и темный зал. В этой сказке с давних пор самый страшный не всегда с клыками вор. С клыками вор. С той поры в глухой
глухой деревне любят сказку повторять. Мол, не волк страшнее в чащобе, хуже бабка может стать. А девчонка в красной шапке, коль заметив в чаще след, улыбнется очень мило и назад дороги нет. Говорят, по воскресеньям, как стемнеет у болот, слышен хохот, запах сгоба и ружейный тихий взвод. И волкам теперь наука, и охотникам урок. Если видишь плащ на тропке, лучше сделай как кружок.